Этот мир настолько сложно устроен, что понимаешь, что не в силах восстановить то единопонимание, без которого мир по-прежнему терзает сам себя. Войны, обманы, торговля оружием и веществами, вплоть до информационных войн, которые коснулись и моих близких мне людей. Не знаю, как мне теперь быть. Я вновь и вновь сталкиваюсь с противоречиями в духе того, что, зная больше об истории человечества, ты рискуешь сделаться заложником не более чем собственной иллюстрации мира. А ведь с этим живут практически все. И я не видел ни одного из своих близких, друзей и приятелей, кто мог бы действительно усомниться в своей правоте. Я не политик и не историк, и я тоже могу ошибаться. Но неужели я один из немногих, кто способен во всем этом по-настоящему видеть туман неведения и огонь предрассудков? Послушай, я более чем разделяю с тобой ту боль, которую наносит тебе вся политическая нестабильность, но думаю, что пришла пора принять очевидное. Вопрос не в том, насколько ты поможешь миру, а в том, насколько ты сможешь удержаться на плаву и не поддаться всевозможным политическим влияниям. Нами всеми пользуются, поскольку люди в массе своей есть движущая сила политики, река, по которой она плывет. Сколько я за тобой не наблюдаю, ты пытаешься выбраться сам и спасти близких тебе людей и даже вести мир в целом от катастрофы, которая куда больше превосходит тебя даже в ментальном эквиваленте. Да, понимание истории мира подобно скользкому льду или болотной трясине. Но в том-то и дело, что к ней надо быть весьма и весьма подготовленным. Но я предлагаю ограничиться малым и вспомнить, что многое от нас не зависит. И если уж помогать миру, то явно не попытками убедить кого-то в неправоте. Да, ты не пытаешься кого-то убеждать, но тенденция пытаться ментально спасти тех, кого и так уже не спасти, я считаю бессмысленной. Надо начинать прежде всего с себя и помогать миру на основе того, что есть твоя стихия. Ты творец, и как все творцы, твоя задача помогать миру через акт творения. Даже малая часть творения, даже твой YouTube-канал – это уже спасение мира. Даже простое доставление радости помогает миру не сойти с ума. Да, в каком-то смысле ты и так спаситель этого мира. Просто суть твоего спасения несколько иная, чем убеждение и влияние политического характера. Но чтобы вновь что-то сотворить поистине великое, нужно разрушить старое. Пора утвердить на фоне всех твоих терзаний, что творение – это огонь Прометея, который спасает мир от холода и голода терзаний мировых.